Дымящиеся от постоянной печати принц центры, длинные очереди в поликлинику и более длинные очереди в военкомат. Что же это, как не поселение студентам в общежитии КПИ имени Сикорского? Какие самые популярные вопросы задают первокурсники при поселении? <связывающие> а с кем я буду жить, со старшим или с младшим, или а есть там холодильник. Где не бывает сложности, или может быть? Ну, наверное, самая большая сложность, это когда они все приезжают из обустроенных домашних квартир, комнат, вот, приезжают и видят, что здесь немножко все не так, и начинают жить по-новому. А как родители реагируют на комнаты, на условия?

Расскажи, какой ты был по счету? 346 Почему так долго? Что там внутри происходит? Почему так всех задерживают? Ну, больше всего времени уходит на заполнение заявлений для того, чтобы поставили на учет военкомат. Ну, в принципе, это больше всего времени. А так все остальное происходит быстро, без задержек. Расскажи, как ты поселился, какие у тебя впечатления, соседи, условия? Ну, в принципі, все добре, Поселились, ну, ще не поселились, але процес йде. Вже недалеко залишилося. Сусіди приємні, вже бачились, познайомилися. Комнати теж впевнено відлічні. Да. Кого поступати в КПІ, а поступити в КПІ імені Сікорського. Навірно, класно, тому що. Іменно саме названня інституту говорить саме за себе. Один з лучших університетів країни. А то що його переименували? Та якось без різниці просто база та сама, учителя та самі. В принципі, все осталось, просто названня помінялось. Поселять тебе первокурсника. Ти ж даш йому якісь совети. Які будуть первоначальні совети, як жити в лайфхаки? В Гуртожитку? Ну, по-перше, хай на всі пари ходить. Це найголовніше, бо його потім виженуть з університету і з гуртожитку і не буде він з нами жити. А там, там буде видно, там, походу, будемо розказувати усе.